Мама отошла всего на 5 минут, чтобы купить дочкам сок, и эти 5 минут стали самыми страшными в ее жизни. Когда она вернулась, девочки бесследно исчезли. 8 долгих месяцев она не переставала искать их, и вдруг появляется случайный свидетель. Это был жаркий июльский день на Атлантическом побережье Франции, неподалеку от Ла-Рошели. Марина проснулась рано, стараясь не разбудить своих дочерей, 6-летнюю Эллу и 5-летнюю Нину. Они приехали на несколько дней, чтобы проститься с ушедшим мужем и отцом, Габриэлем. Его прах они планировали развеять над морем. После легкого завтрака, где были любимые блинчики девочек, Марина и дети направились на пляж. Там было почти пусто. Лишь пара отдыхающих раскладывали полотенца. Марина расстелила плед у воды, сняла с дочерей обувь и отпустила их играть в песке. «Можно мы построим дом для папы?» — спросила Элла. «Папе обязательно понравится», — прошептала Марина, гладя дочь по голове. В какой-то момент девочки захотели пить. Марина оглянулась. Кафе находилось в 20 метрах. «Никуда не уходите, я скоро вернусь», — сказала она. Девочки пообещали. Очередь у кассы задержала Марину буквально на 5 минут. Но, вернувшись, она не увидела дочерей. Их игрушки лежали на песке, но самих девочек не было. Марина металась по пляжу, опрашивала отдыхающих. Никто ничего не видел. Полиция приехала быстро, но следов почти не было. Следы на песке исчезли у кромки воды. Это был первый день ее кошмара, который растянулся на месяцы. 8-месячные поиски привели Марину в десятки городов, от Лиона до Страсбурга. Каждый след оказывался тупиком. Пока однажды на пустынном пляже недалеко от Сент-Назера она не встретила мужчину, который подошел, увидев ее плакаты. Это был Майкл, пилот частного гидросамолета. Он рассказал, что недавно пролетал над островом, официально считающимся необитаемым, и увидел 2 девочек с мужчинами. Он не разглядел лица, но, увидев фото, понял. Они очень похожи. С надеждой Марина обратилась в местный полицейский пост. Ее встретил офицер Том Бренне. Том и Майкл организовали вылет к острову. Местные власти сначала отмахивались. Остров принадлежал состоятельным людям из Парижа и Бордо, у них часто бывали гости с детьми. Но Марина настояла. Пока полиция изучала документы владельцев острова, Марина отправилась в город развешивать плакаты. У входа в небольшой парк к ней подошел пожилой рыбак. Он представился как Чарли. «Я их видел. Несколько месяцев назад они были на яхте, шедшей с того острова», — сказал он. Марина попросила его поговорить с полицией, но тот лишь добавил: «Не всем здесь можно доверять». Когда Том сообщил, что дети на острове принадлежат его владельцам, надежда снова пошатнулась. Но Марина чувствовала, что правду еще не раскрыли. На следующий день она вернулась к Чарли. Тот дал ей бинокль и указал на яхту в море. На палубе стояли 2 маленькие девочки. Марина узнала своих дочерей. Она позвонила Тому и Майклу. Те подтвердили: яхта идет к частной станции в Нанте. Началась операция. Том собрал свою команду, подключил федеральную службу и координаторов из Парижа. Каждый шаг обсуждался заранее: маршрут яхты, место причаливания, возможные способы отхода. Майкл, следивший с воздуха, передавал координаты в реальном времени. На берегу, вблизи частной станции, замаскировались оперативники. Марина, стоявшая рядом с Томом за кустами, сжимала в руках бинокль. Ее сердце билось в груди, как барабан. Она не отводила взгляда от судна, которое медленно приближалось к пристани. «Там они», — прошептала она, увидев, как на палубу вывели 2 маленьких фигур в легких платьях. Девочки не двигались. Как только яхта причалила, из тени вышли 2 мужчин. Один был высокий и плотный, другой
моложе и спортивного телосложения. Они несли девочек на руках. К ним сразу подошли двое полицейских. Казалось, идет обычная проверка документов. Но вдруг плотный мужчина вытащил из кармана конверт и передал его полицейскому. Все происходило быстро и тихо. Том, наблюдавший через тепловизор, скомандовал: «Группа «Альфа», действовать!» Спецотряд мгновенно окружил причал. Один из полицейских попытался бежать, но был повален на землю. Второго скрутили у машины. Мужчин с яхты обезоружили и задержали. Девочек аккуратно приняли медики. «Они под действием сильных седативных препаратов, но дыхание стабильное», — доложил фельдшер. Марина бросилась к ним. Ее глаза были полны слез. Она гладила по щеке Эллу, которая слабо пошевелила пальцами. «Я с тобой, малышка. Ты в безопасности», — шептала Марина. Через несколько минут вся территория была под контролем. Всех причастных арестовали. На лице Тома впервые за весь день появилась улыбка облегчения. Девочек увезли в больницу. Марина поехала с ними. «Они в безопасности. Показатели стабильны. Проснутся через пару часов», — сказал фельдшер. В отделении Том и федеральный следователь Люс Делакруа допросили Марину. Она рассказала все. Затем допрашивали задержанных. Выяснилось, что за последние 3 года группа организовывала похищение детей по всей Франции. Местные полицейские покрывали похитителей за деньги. Девочек заставляли изображать дочерей богатых клиентов. Старших детей вывозили за границу. Эллу и Нину, к счастью, не успели. Когда девочки проснулись, они сначала не поверили своим глазам. Комната была наполнена теплым светом, и Марина сидела у их кроватей, держа их за руки. «Мама!» — закричала Элла. Марина бросилась к ней и обняла обеих. Слезы лились у всех, спутанные чувства переполняли сердца. «Ты нас нашла», — прошептала Нина, крепко обнимая мать. «Они говорили, что ты продала нас», — добавила она дрожащим голосом. «Но мы никогда не верили». Марина целовала их волосы, щеки, гладя их по спине. «Я бы никогда так не поступила», — ответила она. Девочки всхлипывали, прижавшись к ней, словно боялись, что она исчезнет. «Все хорошо, мои маленькие. Я рядом, и больше никто не заберет вас у меня», — шептала она, не выпуская их из объятий. Марина поблагодарила Тома, Майкла и Чарли. Следствие длилось долго. Арестованы были не только похитители, но и несколько высокопоставленных лиц. Сейчас Марина с дочерями живет в Бордо. Она прошла через ад, но не сломалась. Ее история облетела всю страну. На пляже у Ла-Рошели теперь есть табличка с фото девочек и надписью «Они были найдены, благодаря матери». Иногда, чтобы случилось чудо, нужна только любовь и вера. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.